Здравствуйте! Это информационный выпуск сегодня в студии Олег Плиев. Смотрите в выпуске. В столице Южной Осетии продолжается капитальный ремонт 9 улиц в рамках инвестпрограммы. Президент Алан Гаглоев сегодня проинспектировал ремонтируемые участки. По поручению главы государства министр здравоохранения Суслан Наниев будет лично контролировать процесс лечения югостинских бойцов, получивших ранения на полях СВО. Проект «Дзерт» в скором времени вернется на телеэкраны. Сегодняшний кастинг собрал около 200 участников. Всего в проект пройдут 36 чтецов, отобранных за период двухдневного кастинга. Глава государства Алан Гаглоев провел рабочую инспекцию хода капитального ремонта 9 улиц Хиндвала, реализуемого в рамках инвестиционной программы. В ходе объезда президент дал поручения по обеспечению сроков и качества дорожных работ, особо отметив стратегическое значение обновления улично-дорожной сети для разгрузки транспортной системы столицы. Руководители подрядных организаций доложили о выходе на финальные этапы благоустройства на большинстве объектов при сохранении общего графика строительства. В столице республики активно ведется капитальный ремонт 9 улиц в рамках инвестпрограммы. Ход работ на ряде объектов проинспектировал президент Алан Гаглоев в сопровождении руководителей профильных ведомств. Рабочая инспекция началась с улицы Железнодорожной, где уже завершены работы по прокладке подземных коммуникаций и установке центральной ливневой канализации. В настоящее время идет отсыпка дорожного полотна, после чего специалисты приступят к установке освещения. Глава администрации города Схинвал Алан Габараев предоставил подробную информацию о выполненных объемах работ. В процессе строительства жители улицы с пониманием отнеслись к демонтажу виноградников, что позволило значительно расширить проезжую часть, подчеркнул руководитель Югосетстройинвест Алан Козаев. В процессе выполнения строительных работ каждый специалист и руководитель участка обязан уделять равное внимание как непосредственно производственным задачам, так и своевременному и точному ведению исполнительной документации, подчеркнул президент в ходе инспекционного объезда. Участники инспекционного объезда направились в район Шанхай, в частности на улицу Чернышевского. Здесь строители столкнулись с проблемой при прокладке высоковольтной линии электропередачи, но пути решения специалисты нашли оперативно, и строительные работы продолжились без отставания от графика. Силовой дешевле, ТПМ нашу корпуста. Манен предусмотрен я замена, поверху пропустим новые кабеля, от подстанции запитаем вот эти два многоквартирных дома новым кабелем, и тогда уже сможем. Вот этот участок мы сейчас не смогли разработать, потому что там кабель проложен, и вот сейчас ожидаем энергетиков, чтобы они нам подключили вот эти многоквартирные дома. Мы заработать там именно форсным навалям, а должны не удар об асфальт шатра, фастак стоит Falciniski cel შეբინოქოლმა ისუგათად კანენ. Hashtag каварничмана брусчатка, дойдер роздашатка, уже не спадал асфальт к концу месяца. На этой неделе нам этот кабель переподключат, мы его доработаем, и также нам установят опоры освещения, мы установили, нам надо перекинуть на них подключение к домам и освещение плафоны поставить. Это тоже у нас с энергетиками договор.
Отметим, что это последняя улица в микрорайоне Шанхай, которая требует капремонта. А завершение работ на ней станет важным шагом в улучшении инфраструктуры района. На улице Розы Кочесовой специалисты уже подготовили дорожное полотно под асфальтное покрытие. Параллельно устанавливаются бордюры. По словам Алана Кузаева, при проведении ремонтных работ специалисты столкнулись с рядом проблемных вопросов, которые также были решены своевременно. По проекту, если было там вот условно вот только заезд на камерообрабатывающий к его складу, то на сегодняшний день вот здесь тоже появился заезд. Там дальше тоже по дороге слева даже фазен бисахата хишав тамаджи камендар та пушени саростам камендар та заезд саростам. Ой, хамдар на основной квесторост. در جاش تا گفتنای بوزا و فلجام فلدر کست نیکرشلی سیم مقاولا نگری دیرجی دوار تبون بکوشتی ما یوجی نبون و دزبون ما اسفالت کنیم. این نبند تیمه های درشد. دویجی ما یوجی اسفالت نیکوس کوسن کنم دایده دادود. На улице Маяковского проведены все подземные сети, жители домов подключены к газу. Однако возникли трудности с проведением ливневой канализации. Ввиду этого завершение строительных работ может сместиться от графика. Revoluciónkban esefkane. Már niso ham kode na revoluciónkkel forunk obszamulski szermakut szoroztam Lirmontovo loftajú. Полоса Лермонтова на подземные поран лоток. Потом с восстановлением асфальтного покрытия. Канада шунг на канале ливневка на шафкане. Одами монохоску, там оска предварительно врутен добруда тенч бомборонцы на канчеста. Масты полосам асфальт канал. Поди аккуратно с восстановлением канчеста. Глава государства дал четкие указания руководителям профильных ведомств сделать все возможное для того, чтобы работы были завершены в срок. Для нас крайне важно, чтобы строительство велось не только в запланированные сроки, но и с безупречным качеством. Новые улицы – это не только комфорт для жителей, но и развитие города, подчеркнул президент. На сегодняшний день ощущение графика есть. Кадина вентилмен автомобильно захме на тахсам на мобун масаку мафа радошу гайнам зус изардах сайт фила буматахта бофта. Батахта филдерке. Офташтар дарнау. Стэй кайоста да бунге факультет я феда бун. Суимана ирен нолзен фелар мастортам продуктот охидне ходуфас. Ten gorfo di maġetem bila sejta xe tizaxfa ben ma nammovno la Умано, здравия мы видим бокутов, мы ирен кубоза добить, макубоза. Работы на улице Буша вышли на финишную прямую. В ближайшее время здесь будет уложен асфальт, что приблизит завершение проекта и придаст улице современный и ухоженный вид. Ako bokao da i prosto asfaltni hadun numele skusen ne vigodni undar ako bokao. Zadun už ide šeptas. I bum مثلا bun ili stak shebim ma jakoltam skuza. Ma jaba khrosh di navi trotuar ta dar ja khrosh dist. Ham dar nam yadam ay abrashene tar baشه dist با خاطر دست سا بردور برزند کو سوارتای کم و چه ماشینا تن آرگون بوم چه ماشینا تن نلگه کو سوارتای کم و تاک افداتر است جه سک اثر تای ترس است میافته کو تر اردگل سوارتام ندار برزند ندار من یالینا در فایفتام شمای رسود را شا خجر تیلینا لارس نودست میاکو تر افته Ой, на улице Дзугаева также работы близятся к завершению. Одновременно укладывается тротуарная плитка и ведутся работы по установке освещения. Подводя итоги инспекционной поездки, Алан Гаглоев дал положительную оценку работе профильных специалистов, задействованных в работах, отметив, что строительство ведется в соответствии с установленным графиком. Небольшое отставание зафиксировано только на одной из улиц, что объясняется объективными причинами. Жужито заuri медер мене шатта дар кашовин таст урдги ирен адам комасисуй ма Маяковский вен масадахтарот тушаме тастиема боза ушевен дар мей навин фима асфальт беканам ман дигар асфальт канам Маяковский таста дар шама бозади каде куд канут ярой диона я даллок форс уше
შარჯთან მამოდათია ფორს მაკაში გეწელვენ გიურდგენა მოდამერ ბოხოთ ბსტ კამენია კონოლიზაცია ვიდისი ვინო კამენია დუნატ ბოთავდსტ ზარუნ მაუდათ და პროექტ ნავაენ ბოიდან ჩვალასელ ბოფდა ბუნკუტი მანასაშარამ ბუნტაბირა იუშარაგანდარ იანა ხოს ნახკოდიანა უხტი მაუმაგას გეწელოფასტიოდს ალენსა თხთაროჯსტ მანაუშენფსი შამაი ინავენთი ბოიოფუიმია იუმასოსфолткан. Президент отметил, что завершение капитального ремонта улицы Розы Кочесовой, а также будущее строительство улицы Черепичная имеют стратегическое значение для разгрузки транспортной системы Цхинвала. Otlukta ders efendi, gozlar boğuşun, kanalizasyon der boğuşun, dun der boğuşun, ma hum der kıtılına festivalistı falan rayoftu yerin sagrafik, ma innevin kitime yume vider asfaltı şevci. Umem mod yakıştıyor, inat şey midegi. Kofta perez de roy dovgiye, buratan yakarım, stimirat uğraştım, rohistama, giroyevin der srozgusko kanjini uşevin. Ofta paralelno kaşın kalan çünkü. Birafin çünkü rücin neşerceten uzdugi valdoyda rayona çirboşeva bir bakıstama guratan cihatak kesindirme nefede bunay ne prokota istestek ama kodu kanem urdugi ongo grozna hoskuttam dosta konservni kaykhuna avulter nefendi şamay guratan ya karattı havşeven grokanem wala ma meganani bommadan sohkanem man astroidilten Хасавар браттам мелоходе кенджестен авикорашова вообще бисадой отсюда. Президент также сделал акцент на том, что асфальтирование улиц будет осуществляться только после полного завершения подготовительных работ на всех объектах. Женей фокусен канам адвалдой харштарошам пойде. Масаюлдер юрастак на бошатта кенджест. Шанести асфальт ньютастс ками масаю мас асфальт ками. Общая оценка хода работ является положительной. Руководство Республики Южная Осетия заинтересовано в скорейшем завершении строительных работ, направленных на улучшение городской инфраструктуры и повышение качества жизни горожан. Агунда Губозова, Сармат Гузитаев, Алим Бетеев. Информационный выпуск сегодня. И сегодня же президент Алан Гаглоев провел рабочую встречу с министром здравоохранения Сусланом Наниевым, в ходе которой были рассмотрены вопросы медицинского обеспечения и состояния здоровья военнослужащих. Министр доложил о стабильном состоянии командира батальона Сармат Владимира Наниева, он же Че Гевара, получившего ранение в зоне проведения СВО, и представил план его дальнейшей реабилитации. Также стороны обсудили завершение этапа передачи современного медоборудования, поставленного в рамках сотрудничества с Российской Федерацией. Президент поручил сохранить личный контроль над оснащением медучреждений, так и над процессом восстановления всех получивших ранения бойцов СВО. Президент Алан Гаглоев провел рабочую встречу с министром здравоохранения Сусланом Наниевым. В центре внимания встречи были два ключевых вопроса. Состояние здоровья раненого командира батальона Сармат Владимира Наниева, позывной Че Гевара, и ход введения в эксплуатацию нового медицинского оборудования из Российской Федерации. Суслан Наниев отчитался о выполнении поручения президента по предоставлению подробной информации о состоянии здоровья командира батальона Сармат Владимира Наниева, который получил серьезное ранение в ходе специальной военной операции. Я получил подробную информацию о состоянии тяжести Владимира Наниева, также о перенесенных им операциях и дальнейшего плана реабилитации и дальнейшего восстановления. На данный момент он получает лечение в условиях окружного военно-клинического госпиталя города Ростов. Все необходимые хирургические вмешательства в полном объеме ему проведены. На данный момент он находится на восстановительном лечении. Он также проинформировал Алана Гаглоева о дальнейшем плане реабилитации Владимира Наниева. Он будет переведен в центральные военные клинические организации для дальнейшего восстановительного лечения и решения вопроса о протезировании. Глава Минздрава подчеркнул, что опасений о состоянии здоровья военнослужащего нет. На данный момент никаких опасений, связанных с его состоянием здоровья, нет. И весь дальнейший план реабилитации и восстановительного лечения также понятен. Он находится под полным контролем. Суслан Наниев также проинформировал президента о завершении этапа передачи медицинского оборудования, предоставленного юго-осетинскому здравоохранению российскими коллегами. Перечень медицинского оборудования на данный момент нами получен
в вашем присутствии с сегодняшнего дня начнется монтаж и ввод в эксплуатацию. Он также заверил, что будет держать главу государства в курсе о дальнейшем ходе работ. Алан Гаглоев поручил и в дальнейшем держать на личном контроле как вопрос оснащения медицинских учреждений, так и процесс реабилитации всех военнослужащих из Южной Осетии, получивших ранения. Стелла Бязарова, Регина Черткоева, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. Делегация Южной Осетии прибыла в Абхазию для участия в праздновании Дня Победы и Независимости. На российско-абхазской границе гостей встретил вице-премьер Абхазии Вараздат Минасян. Завтра, 30 сентября, делегация Южной Осетии во главе с председателем правительства Константином Джусоевым примет участие в мероприятиях, посвященных 32-й годовщине победы Абхазии в Отечественной войне. И к другим новостям. В селе Эргнет прошла 127-я встреча в рамках механизмов по предотвращению и реагированию на инциденты. На встрече обсуждались вопросы безопасности, статистика нарушений границы с периода предыдущей встречи, а также гуманитарные вопросы различного характера. За истекший с последней встречи период были зафиксированы 2 случая нарушения госграницы Южной Осетии гражданами Грузии, повлекшие возбуждение уголовных дел. Сказать, что за истекший период, прошедший с 21 июля, обстановка на линии государственной границы между Республикой Южная Осетия и Грузией оставалась спокойной и прогнозируемой. Достаточно спокойно. Несмотря на то, что было достаточно много задержаний, но большинство из этих задержаний были по незнанию. Люди заблудились, они были задержаны, их опросили, установили личности. И в основной своей массе они были выдворены с территории Республики Южная Осетия без штрафных санкций. Было 2 нарушения, которые повлекли за собой возбуждение уголовного дела. Эти нарушения, эти лица до сих пор остаются под следствием, и следственные органы будут выяснять их дальнейшую судьбу. Один из главных вопросов повестки дня – снятие незаконного грузинского полицейского поста в селе Висте. Этот вопрос рассматривается при каждой встрече. Егор Кочев отметил надежду на сдвиг в разрешении этого ключевого для Южной Осетии вопроса. Работа в этом направлении ведется. У нас есть серьезные надежды на то, что этот грузинский пост будет снят и выведен с территории Республики Южная Осетия. Эти надежды связаны в первую очередь, наверное, с тем, что заявление грузинского руководства о том, что выставление этого поста было серьезной ошибкой. Возможно, это политическая борьба, конечно, внутригрузинская политическая борьба, но сам факт того, что грузинское руководство озвучивает этот вопрос и признает то, что выставление поста было ошибкой, это может вселять определенные надежды. Были зафиксированы также случаи нарушения воздушного пространства Южной Осетии грузинскими беспилотниками. За истекший период тоже было несколько случаев, но они тоже носили такой неагрессивный характер. Беспилотники наблюдаются. Активируется горячая линия, по этому вопросу ведется работа. Следующая встреча в формате МПРИ состоится 18 ноября. Эльвира Тибилова, Айда Кочев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. На ГТРК «Ир» стартовал 4-й сезон проекта «Дзерт». Первый день кастинга собрал около 200 участников, а впереди еще 2-й день отбора. Из всех претендентов на участие только 36 окажутся в проекте, а финал в прямом эфире состоится уже в декабре. Подробнее о новом сезоне телепроекта в материале Алены Оттаевой. Сегодня состоялся первый этап кастинга республиканского конкурса поэзии «Дзерт». В отборочном туре приняли участие около 200 учащихся, которые будут покорять зрителей мастерством чтения стихотворных произведений на родном осетинском языке. فینالیست چیران بولاودون
kod olxotlarına projekty ofter tahomfilder emjevge tevceste patriotikun tematika warzonjnot fedebeste ma warzonjnot mod ma fedma bidun tasayrog der ta shpaydaou ash projekt zofte zerjnan ama irun evzak kay khasnj svellet teragma ash projekt welte Организаторы отметили, что конкурс направлен на популяризацию осетинского языка среди подрастающего поколения и призван привлечь внимание учащихся к теме родного языка. По правилам проекта будут отобраны 36 человек, которые в течение 3 месяцев будут соревноваться за главный приз. Кастинг будет проходить 2 дня, 29 и 30. Далее уже будут озвучены имена тех, кто попал в проект. سوالون در قوما آخام میرابریاجت участвовать کنا آخام میرابریاجت لاگ خیراف دیس اما سوالون انتوایی اوبید ماما آخام проект فرش невзог از دیگه قصدک در کنه. Для дальнейшего прохождения конкурса после прослушивания будут отобраны наиболее одаренные чтецы. Участники кастинга читают стихотворения на свой выбор. Финал проекта намечен на конец декабря. Компетентное жюри в прямом эфире определит победителей. Алена Утаева, Азамат Кузы, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. В Северной Осетии состоялся масштабный фестиваль осетинского пива, объединивший профессионалов из Южной и Северной Осетии, а также других регионов России и стран дальнего зарубежья. Мероприятие, прошедшее при поддержке пивоваренного дома «Бавария», стало площадкой для демонстрации национальных традиций, где участники представили авторские сорта пива, старинные осетинские блюда и изделия народных промыслов. Юго-осетинская делегация достойно представила республику, заняв 2-е место в конкурсе за лучшее оформление стола. В Северной Осетии на базе отдыха «Альпина Парк» прошло уникальное событие, объединившее мастерство, традиции и вкус. Масштабный фестиваль осетинского пива, а также народных промыслов и национальных блюд. На большом экране короткометражный фильм, который буквально перенес гостей фестиваля в мир нарского эпоса. Именно там, в глубинах осетинской мифологии, по преданиям зародилось осетинское пиво. Напиток силы, мужества и гостеприимства. اما شطحنم رو بخشتم Забах бонтазы фензыштам, забах жарджитаю канзыштам. 6-й раз подряд Южная Осетия принимает участие в фестивале, и каждый раз ее участники достойно представляют свою республику. Юго-осетинские пивовары неизменно впечатляют глубиной вкуса и верностью наследию предков, занимая высокие места в рейтинге лучших. خواستم اینجا برای جاوه وقت شد ایران بگنه کنکورس اما جزلاور رایون با چخستا فتجاگ ما دکتاک بناد فتجاگ بناد چی با چخستا کوکویت لیلا قرنیس کوسک خوب کوسک اما آبون فستیوال ما راشدستان بگنه سارستان ما تانم در نفسی شمه فتجاگ بناد با چخستم. Осетины со всего мира представили свои авторские сорта, приготовленные по уникальным семейным рецептам, бережно хранимым и передаваемым из поколения в поколение. Каждый бокал – это не просто вкус, это история рода, это аромат родины. Вячеслав Мильцехов большую часть своей жизни прожил в Европе, 10 лет живет в Голландии. Несмотря на отдаленность от своей родины, он бережно хранит традиции и культуру своих предков. ما باگانو در راشگه فتاخت فختا ما خدا ما معدومات فختا ما معتر فختا دیشاج باگان ما یوسف شقوملدان اما گایتما من نایرشتون آخام برق باتساو. Греция, Бельгия, Италия, Франция, Нидерланды, Ирландия, США, Турция. География участников фестиваля осетинского пива впечатляет. Türk merar işte. Ha, eş yetme der sitten, kuşar mı der sitten. Tu ertak atar sitten. Çünkü bir ev arjın yeter, kuşarı der. Особое внимание гостей привлекли празднично накрытые столы, оформленные участниками. Каждый старался не просто представить свое пиво, но и раскрыть национальный колорит через разнообразные блюда.
Фестиваль стал настоящим праздником для гурманов. Здесь представлена национальная кухня, осетинские пироги с разными начинками, мясные деликатесы и сладости. Каждый гость мог попробовать вкуснейшие традиционные блюда, приготовленные по старинным рецептам. Заден калуат зерна суран. Сегодня эти осетинские блюда редко можно увидеть на повседневных трапезах, но на фестивале столы буквально ломились от изобилия старинных осетинских блюд. Но фестиваль – это не только пиво и национальные блюда. Здесь, в Альпино-парке, была представлена настоящая выставка народных промыслов. Мастера со всей республики показали свои работы от традиционной осетинской вышивки до уникальных деревянных изделий и керамики. Люблю рисовать, я очень люблю что-то яркое, поэтому собираю красивые камни, которые мне понравились. Обрабатываю их, разрисовываю и выставляем на продажу. Фестиваль осетинского пива проводится с 2010 года. Учредителями являются группа компаний «Пивоваренный дом Бавария» и Республиканский дом народного творчества. Вот этот фестиваль, этот праздник, он направлен на то, чтобы напоминать людям, молодому поколению, кто мы, кто были наши предки, как они жили. И вот сегодня как раз мы это все и наблюдаем. Мы как организаторы тоже будем делать все, чтобы этот праздник ежегодно и в дальнейшем праздновался более масштабно и собирал еще больше осетинцев всего мира. Напитки участников оценивало профессиональное жюри, эксперты по пиву, дегустаторы. Оценка проводилась по строгим критериям: вкусовые качества, соответствие национальным традициям, внешний вид, подача напитка, его презентация. Пока жюри определялось с лучшим напитком, гостей развлекали концертной программой. Свои номера представили народные заслуженные артисты Северной и Южной Осетии, а также творческие коллективы. На фестивале выступил мужской хор при президенте Южной Осетии и юго-осетинский ансамбль «Амунд». И вот кульминация праздника. На сцену поднимается генеральный директор группы компаний «Пивоваренный дом Бавария» Зелимхан Битаров, чтобы объявить лучшего пивовара. Алы паштатай, нам шидышта, нахота невшимарта. Штарбуждагон, кай нафажива котат, маабон, ирштома, кайрбам балдыштут. В конкурсе на лучшее пиво первые места заняли пивовары из Турции, Равского района и Кисловодска. И если пивовару из Южной Осетии не удалось завоевать первое место в пивной номинации, то во втором конкурсе за лучшее оформление стола она уверенно заняла второе место. Фестиваль объединил музыку, традиции, вкус, истории в каждом глотке. Звучали осетинские мелодии, танцевали в кругу, поднимали тосты за мир и братство. А главное, каждый почувствовал, осетинское пиво – это не просто напиток, это часть души народа. Стелла Бязарова, Ринат Медоев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. В Схинвале состоялся второй чемпионат русского мира по шахматам, объединивший 27 спортсменов из Южной и Северной Осетии, Абхазии, ЛНР, ДНР, Приднестровья и Липецкой области. Победу в командном зачете одержала сборная Липецка, серебро у команды Приднестровья, а бронза у представителей ЛНР. Мероприятие организовано при поддержке Федерации шахмат Южной Осетии, ЮОГУ и Россотрудничества. Подробности далее.
В шахматной школе Юго-Остинского госуниверситета прошел второй чемпионат русского мира по шахматам. В соревнованиях приняло участие 10 команд из Северной и Южной Осетии, Республики Абхазия, Луганской Народной Республики, Донецкой Народной Республики, Липецкой области и Приднестровской Молдавской Республики. Последние принимали участие в чемпионате в онлайн-режиме. Организаторы соревнований – Федерация шахмат Южной Осетии, Русский дом в Схинвале и Юго-Остинский госуниверситет имени Александра Тибилова. Чемпионат проходил при поддержке президента республики. Президент Федерации шахмат Южной Осетии Георгий Шавлохов, открывая чемпионат, отметил высокий уровень участников. Весьма примечательно, что такое мероприятие обычно проходит в крупном центре, а мы проводим его здесь, в Южной Осетии. И большая роль в этом представительства Россотрудничества в нашей республике и нашего государственного университета. Я хочу поблагодарить вас всех, дорогие друзья, что вы приехали, принимаете участие в нашем турнире. И пусть победит сильнейший. Ну а также я хочу пожелать удачи всем участникам. То, что в этом чемпионате принимают участие 5 стран, это говорит о том, что география расширяется. Но я уверен, что придет день, когда все страны русского мира по шахматам будут принимать непосредственное участие в этих играх. Ну и удачи всем участникам еще раз. Я знаю, что 2 представителя нашего университета входят в состав команды Южной Осетии, но пусть победит сильнейший. Руководитель представительства Россотрудничества в Южной Осетии Сергей Комиссаров отметил большую роль мероприятий подобного рода в укреплении позиции Южной Осетии как самостоятельного субъекта международных правоотношений. Мне особо отрадно видеть, как новых участников в этом году, так и тех, кто в прошлом году приезжал, участвовал. И это означает, что у этого мероприятия есть большое будущее. Мы будем думать в будущем над расширением и изменением формата, так чтобы те, кто может точно участвовать, приезжали к нам, те, кто не может приезжать, с большим охватом могли участвовать посредством сети. Добрые слова напутствий участникам соревнований адресовали заместитель председателя Комитета по молодежной политике и спорту Андрей Уттаев и посол Абхазии в Республике Южная Осетия Алан Илбакиев. Спорт – это мир, спорт – это дружба, это объединяющий фактор. И хорошо, что Схинвал становится местом притяжения. Все флаги как бы сюда. Но я думаю, что недалек тот день, когда на самом деле все флаги будут к нам, к Схинвалу. И в Сухум. От всей души желаю успехов. Хочу пожелать вам хорошей игры и, как говорится, пусть победит сильнейший. Спасибо, что вы приехали к нам в гости. Еще раз приветствую вас. В соревнованиях приняли участие 27 спортсменов, представленных в 9 командах. 2 команды Южной Осетии, основной из которых являлась юношеская, так как, по словам Георгия Шавлохова, очень полезно получать опыт международного уровня. 2 команды из Северной Осетии, основной из которых являлась сборная ветеранов, среди которых 3 кандидата в мастера спорта. По одной команде из Донецкой и Луганской народных республик, в числе которых 5 мастеров спорта и международный гроссмейстер. Тяжело сказать после первого тура, но в целом все организовано на высшем уровне. Турнир очень хороший, поэтому очень приятно к вам приехать сюда в гости. Поэтому будем, надеюсь, приезжать почаще. Вся команда Абхазии была представлена кандидатами в мастера спорта. Мастер спорта был в сборной Приднестровья, что говорит о высоком уровне соревнований. В числе команды из Липецкой области находился мастер Фиде, являющийся победителем прошлого чемпионата. Выиграли этот турнир в прошлом году. Так что уже традиционно сюда приезжаем. В этом году команды усилились. Мы надеемся повторить успех. Играть интересно, тяжело иногда. Второй чемпионат стран русского мира по шахматам проходил в несколько этапов. Победители и призеры определились только вечером. Первое место в командном зачете заняла команда Липецка, второе Приднестровья, третье Луганской Народной Республики. По результатам игр лучшие индивидуальные результаты показали Борис Харченко, первая доска, Семен Казьмин, вторая доска, Игорь Волков, третья доска. Эльвира Тибилова, Азамат Кудзев, Оксана Таттаева. Информационный выпуск сегодня. А далее прогноз погоды. В республике завтра переменная облачность. В Знаутском районе днем плюс 16, ночью плюс 9.
В Дзауском районе небольшой дождь. Днем плюс 15, ночью плюс 10. В городе Квайса также небольшой дождь. Днем плюс 13, ночью плюс 10. В Ленингорском районе днем плюс 17, ночью плюс 11. В Цхинвале днем плюс 17, ночью плюс 12. У меня на этом все. Всего доброго. До свидания.